Ребята, с вами я, Нарутахар, и сегодня будем играть в Метел. Будем играть, проходить первую часть. Да, как вы правильно поняли, со мной другой ютубер играет. Это Марсель. И что? Одно и то же. Подожди. Так. Немного подавать. У меня посложнее карта. У меня тоже. Что у меня У меня лагает, смотри. Смотри, у меня лагает. Жестко. Себе установил. Жестко игра лагает. Я болторез уже нашел. Так. Молоток должен быть где-то здесь. нашел. Где? Где ты молоток нашел? У меня он в коляске, он там лежал. Где? Вот тут вещики. В одинаковой карте. Так, это жестко. О, уже до винтов не снято. У меня на 24 снято. Я чуть дверь не открыл. Жестко. Кстати, ты заметил, что тут одинаковый ключ? Ну, тут такой же ключ, как и в третьей части. Точнее, головы. Куда у меня чуберик идет? У меня жестко лагает, у меня себе становится. Интересно, сколько у них FPS? Мне FPS 45. А где посмотреть? Вот сбоку. Все, у меня 60. И все равно лагает. У меня 60, говорю. Клеим провод. Так, теперь что нам надо? Говно. Включаем вот это. Код я вводить не буду, я просто посмотрю за видео. Ребята, у вас придет 1 секунда, а до меня целая вечность. До меня прошло. Все. Ой, я чуть веревку на моей кровати. Так, болторез. Он от этого. Как мы помним с вами. Часть А. То. Сейчас мы сделаем с вами кирку. Целая вечность. Наконец-то! Так, надо проверить. Сейчас мы с вами откроем здесь. Беги. Даже. Так, стопи. Что же я стал? Нет, ничего. Так, сейчас. Наконец-то. Я спидран. Просто 1 секунда для меня целая вечность. Это видео остановил, чтобы рекламу смотрел? Да. Прикинь, ты сейчас... Что-то здесь. А ты тоже там лаза был? Да. Фух. Тебе показалось. Да чё у меня такой гад, когда я двигаюсь? Я что знаю? У меня Да. всё норм. У меня все белое жестко становится. Это не я, бандит. Это все ты. Я нет. Я не про тебя. Я про маньяка. Ты да? Иди в жопу. Да, кусок ты. Я уже на рукоятке. Да. Ты обосрался и улетаешь. Жестко ты маньяка. На жопе холодно показалось, оказывается. Так, нет. Ну, надо, знаешь, как ждать, когда он вышел, и ждать, пока там слышно, как он закрывает дверь. Потому что если он ее начнет закрывать, и ты выйдешь, что он услышит. Поэтому жопа будет. У меня уже дверной засос есть. У тебя тоже на шкафу? Нет. Стой, я уже могу пройти игру, получается.
первую часть пройдем. Понятно. Стой, то есть. И умер чеканит. Что это там шумит? Жестко тебе не повезло. Так, где же моя дверь? У меня дверной засос тут в шкафчике. В шкафчике? У меня тоже в шкафчике был. Вот тут. У нас одна и та же карта. Кстати, вот знаешь, а ты вазу не смотрел? Ваза была, это там я... А где мне отвертку взять? Я в вазе взял другую. Я рукоятку взял. У нас немножко разные карты. А где отвертку взял ты? Я не знаю. Отвертку я сейчас возьму. Когда это ты киркой ломаешь говно вот это, а потом кирка. А ты ящик смотрел? Какой? Дай телефон. Что-то здесь не Так. так. Вот здесь у тебя. Болторез у тебя дал. Видимо, А, здесь он, показалось. оказывается, открывается. Да, представь. Блин, забыл то, что дверь так не открывается. Это самый Вообще-то я это потратил уже. Что потом? Вот тут. Этот. Так ты снизу там. А, Все, я прохожу игру. берем кирки и смотрим фильм. У меня тут был голос дебил. А, все. Твою же мать! Какого черта? Собираем. Так, игру. Так. Ой, ты тоже сломал? Он сейчас тебе отвертку принесет. У нас совсем на капли разные. Давай, быстрее! Сейчас он будет мне дверь выламывать. Мне а я уже уже 6 минут идет. У меня 7. Ну, открывай дверь! Дайте прикинь. Отвертку принес. Ну, не секунду, не все закрыто. Все, дай откроет. Все. Тойота. Это. Ага! Где ты, черт возьми? Это изи. Пока ты там проходишь уже... Пока ты отвертку берешь, я уже прошел. Как помню, если поможет той девушке, то, скорее Смотри, всего, сколько мне сдохнет. предметов. Мне кирка даже ставит. Ты, скорее всего, сдохнет, потому что тут... Ты 7 минут ты проходишь? 7:50. Я прошел. Что, нельзя проходить уже, что ли? Я хоть и... Ну, короче, я прошел. Всем спасибо, ребята, за просмотр. С вами был я, Наруто Хар. Всем удачи, всем пока-пока. О,